Ты бежишь в аптеку за сиропом, а это средство спасало от кашля еще до изобретения таблеток. Его пили на Руси, горячим, сладким, с пенкой. Оно согревало грудь, убирало хрип, смягчало дыхание. Рецепт передавали в деревнях от бабушки к бабушке. Оно всегда помогало и ребенку, и взрослому. Без химии и без побочек. Только натуральные продукты. Вот что нужно. 1 стакан молока, 1 столовая ложка меда, 1 желток, 1 столовая ложка сливочного масла, 1 чайная ложка соды, неполная. Сначала смешиваем мед, желток, масло и соду до однородности. Молоко подогреваем, не кипятим, потом тонкой струйкой вливаем в смесь.